камин. Осенним вечером камин зажгу, подброшу дров и сяду на ковер. Огонь заворожил, как хорошо. Тепло от мыслей только ведь о нем. О человеке, с кем живу, дышу, и спать ложусь, и за руку держу. И об одном прошу: не дай Господь расстаться с ним, с собой. Не надо слов. Пусть он продлит мгновение тишины. Любви, мечты. Я рядом, я с тобой, о мой герой.